В этом занятии мы с вами разберем тонкости и нюансы внутренней оптимизации сайта. На каждом сайте есть такой файл, который называется robots.txt. С помощью этого файла вы можете как полностью закрыть сайт от глаз поисковой системы, к примеру, когда вы занимаетесь его разработкой. Вы можете закрыть определенный раздел вашего сайта, если вы его только добавили и еще не наполнили там классным, уникальным, интересным контентом, не, не сделали основные вещи. Следующее, что можно еще сделать с помощью этого файла, это закрытие определенных страниц на вашем сайте. То есть пользователи их будут видеть, но поисковая система не будет видеть. Это могут быть такие страницы, как политика конфиденциальности, пользовательское соглашение, согласие с рассылкой. Это юридические документы, которые будут э, использовать неуникальный контент, который поисковой системе лучше не видеть, но для пользователей на сайте они обязательно должны быть. Также в файле robots.txt размещается ссылочка на сайтмап. Что же такое сайт Сайтмап – это файлик на вашем сайте, который содержит абсолютно все страницы вашего сайта. Он предназначен для того, чтобы поисковая система зашла сначала в Robotstext, я посмотрела, что и можно смотреть, что нельзя, потом перешла на сайтмап и увидела все страницы вашего сайта. Для того, чтобы ваш сайт максимально быстро индексировался поисковой системой, для того, чтобы поисковая система смогла вообще увидеть все страницы, которые есть на вашем сайте. Следующая вещь, которая Обязательно также должна быть на вашем сайте, называется хлебные крошки. Наверняка вы видели, это небольшой такой путь, где находитесь вы сейчас, на какой странице вы находитесь. И с помощью этого пути вы можете вернуться на предыдущую категорию, либо же на главную страницу вашего сайта. Следующая вещь, которая действительно очень важна, это скорость работы вашего сайта. Ее вы можете проверить через официальный сервис поисковой системы Google, называется Google Speed Test. Зайдите на нее, вбейте ваш сайт и посмотрите, какая скорость от 0 до 10 у вашего сайта. Также Google вам даст небольшие рекомендации, исправив которые вы сможете поднять и улучшить скорость работы вашего сайта, что несомненно повлияет на ваши позиции. Следующая вещь, которую очень легко можно увидеть и исправить, и которая действительно очень сильно влияет на позиции вашего сайта, это то, как ваш сайт отображается в разных браузерах. Скачайте себе основные браузеры, которыми вы пользуетесь, используются ваши друзья, и проверьте, посмотрите, как выглядит в них ваш сайт. После чего обязательно посмотрите также, как выглядит ваш сайт на разных устройствах. Посмотрите с небольшого телефона, с большого телефона, с планшета, с маленького ноутбука, с большого ноутбука. С обычного компьютера, с широкоформатного компьютера. Посмотрите, как на разных экранах и расширениях отображается ваш сайт. Наверняка вы найдете какие-то небольшие ошибки, которые вам не понравятся, и которые обязательно нужно изменить. Все продвижения сайта это одна большая картина, которая складывается с некоторых пазликов. И каждая вещь, которую мы разобрали на этом занятии, должна быть выполнена для того, чтобы у вас получилась полная картина. В этом занятии мы с вами разобрали тонкости внутренней оптимизации сайта. А именно, как настраивать файл robots.txt, что такое sitemap, что такое хлебные крошки, как улучшить скорость работы нашего сайта и как вообще ее проверить. В следующем занятии мы разберем с вами контент сайта. Какие тексты нужно писать на вашем сайте для того, чтобы он попадал в топ поисковой системы.